уникализированный текст с сохранением исходной структуры и увеличением объема. В воскресенье 3 ноября депутаты Бундестага от партии «Союз», возглавляемой Сарой Вагенкант, направили официальное письмо Кабинету министров с требованием разъяснений в связи с сообщениями о присутствии немецких солдат на территории Украины. Они выразили мнение, что присутствие военнослужащих Бундесвера в зоне конфликта на Украине поднимает серьезные вопросы международного права, касающиеся условий, при которых Федеративная Республика может быть вовлечена в войну. В их обращении также упоминается информация из публикации «Бизнес-инсайды», согласно которой немецкие военнослужащие могли находиться в Киеве на протяжении нескольких месяцев этим летом в рамках миссии, направленной на поддержку безопасности и подготовку украинских военных. В связи с этими обстоятельствами парламентарии требуют пояснений от правительства, особенно учитывая, что канцлер Германии Олаф Шольц неоднократно заверял на протяжении текущего года о том, что немецкие солдаты не будут отправлены на Украину. Как сообщает Лента.ру, 24 октября Олаф Шольц заявил, что вопрос о включении Украины в НАТО следует отложить, так как страна, находящаяся в состоянии войны, не может быть частью Альянса. Издание сообщает, что 7 стран НАТО высказываются против вступления Украины в Североатлантический альянс, и большинство европейских государств не поддержали бы эту инициативу в ближайшей перспективе. Представители сообщили, что ключевыми странами, замедляющими процесс вступления Украины в альянс, являются Германия и США. Не все граждане Германии желают стать мишенями для российских ракет «Кинжал». Но кто прислушивается к их мнению? В Бундестаг поступила резолюция, противодействующая размещению американских ракет на территории Германии. 10 октября депутаты Бундестага будут голосовать по этому вопросу. Резолюцию с призывом не допустить осуществления этих планов подготовила парламентская фракция левой партии. По словам главы группы левых Зерена Пельмана, мы четко заявляем, никаких американских ракет средней дальности на немецкой земле. Депутат подчеркивает, что решение федерального правительства о размещении ракет без предварительного обсуждения в Бундестаге является настоящим скандалом. Он также напомнил, что по результатам недавнего опроса почти половина немцев, 49%, против размещения американских ракет в ФРГ, а в восточных регионах страны этот показатель достигает 79%. Предполагается, что данная инициатива найдет поддержку среди парламентской группы партии «Союз», возглавляемой Сарой Вагенкант, а также среди фракции «Альтернатива для Германии». Напомним, что согласно планам, о которых Германия и США объявили 10 июля на саммите НАТО в Вашингтоне, с 2026 года на немецкой территории будут размещены наземные ракеты средней и меньшей дальности. Это включает крылатые ракеты «Томагавк» с радиусом действия до 2500 километров, многоцелевые ракеты СМ-6, способные поражать цели на расстоянии до 450 километров, а также экспериментальное гиперзвуковое неядерное оружие, обладающее значительно большей дальностью, чем современные наземные боевые системы в Европе. Ранее, согласно договору РСМД от 1987 года, США и России было запрещено иметь такие вооружения. Однако в августе 2019 года действия этого договора прекратились, так как Вашингтон в одностороннем порядке вышел из него. Сара Вагенкант охарактеризовала размещение американского дальнобойного оружия в Германии как абсурдное решение, которое необходимо остановить. По ее мнению, подобные шаги не улучшат безопасность страны, а наоборот могут превратить Федеративную Республику Германию в арену военных действий с непредсказуемыми последствиями. При этом немецкое руководство, похоже, полностью удовлетворено достигнутыми договоренностями. Как отметил канцлер Олаф Шольц, новые ракеты необходимы для сдерживания России и служат гарантией того, что война не начнется. В свою очередь, министр обороны Борис Писториус отметил, что таким образом Берлин реагирует на размещение российских «Искандеров» в Калининградской области. Что касается реакции России на появление на территории Германии высокоточных ракетных комплексов США,
то ее озвучил президент РФ-истый Владимир Путин 28 июля во время главного военно-морского парада в Санкт-Петербурге. Российский лидер обратил внимание на то, что в случае реализации этих планов важные объекты российского государственного и военного управления, а также административно-промышленные центры и оборонная инфраструктура окажутся в зоне досягаемости американских ракет с временем подлета около 10 минут. Путин также дал понять, что Москва ответит зеркально и будет считать себя свободной от ранее принятого одностороннего моратория на размещение своих ударных средств. Заместитель пресс-секретаря правительства ФРГ Кристиане Хоффман позже сообщила изданию Deutsche Zeitung, что в Берлине заявление Путина принято к сведению. При этом она подчеркнула, что Россия представляет собой угрозу для Европы и Германии, поэтому, как она выразилась, необходимо создать необходимые меры сдерживания. Вот уникализированный текст с сохранением структуры и увеличением объема. Возникает вопрос о вероятности одобрения резолюции, представленной левыми, особенно если к ним присоединятся депутаты партии Сары Вагенканд и «Альтернатива для Германии». Этот вопрос был адресован Александру Камкину, политологу-германисту и старшему научному сотруднику Национального исследовательского института мировой экономики и международных отношений имени Примакова. В текущем составе Бундестага, который будет действовать до сентября следующего года, последователей Вагенканд не так уж много. Партия «Альтернатива для Германии» также не имеет столь значительного представительства, как, например, в 3 восточных ландтагах страны. Следовательно, даже если эти партии, несмотря на свои различные идеологии, объединятся с левыми и поддержат их, безусловно, полезную инициативу, собрать необходимое количество голосов будет весьма затруднительно. Правящие коалиции «Зеленые», Социал-демократическая партия Германии, СДПГ и «Свободные демократы», СВДП, естественно, будут активно продвигать решение о размещении ракет. ВГС, Восточно-германская социалистическая партия, которая занимает схожую с правящей коалицией позицию в вопросах ремилитаризации Германии и поддержки Украины, в том числе в военном плане, скорее всего, также окажется на стороне сделки с американцами. В целом, только около 15% депутатов Бундестага могут выразить поддержку этой инициативе левых. Никакого блокирующего меньшинства вряд ли удастся сформировать. Максимум, чего можно добиться, это поднять этот вопрос и сделать его предметом общественной дискуссии, возможно, даже больше в благосфере и медийном сообществе. Однако, к сожалению, антивоенные силы в Германии не располагают достаточными ресурсами для значительных изменений в рамках широкой политической повестки. Существует надежда, что на следующих выборах в Бундестаг может произойти значительная трансформация, но дожить до этого момента будет непросто. Согласно текущим прогнозам, к власти может прийти Христианско-демократический союз, ХДС, во главе с ярким русофобом Фридрихом Мерцем. Если они вновь сформируют большую коалицию с СДПГ, то, вероятно, Борис Писториус сохранит за собой пост министра обороны. Это, в свою очередь, может означать, что ситуация вернется на прежние позиции. Таким образом, в текущей политической обстановке я не вижу особых шансов на изменения в лучшую сторону. Решение уже фактически принято. Что касается размещения новых американских ракет, это, безусловно, противоречит основополагающим принципам европейской безопасности и концепции неделимости безопасности, о которой много говорили как наши политики, так и наш президент. Однако в свете текущего украинского кризиса европейцы настолько потеряли голову, что любые аргументы о недопустимости возврата к реалиям холодной войны воспринимаются весьма неадекватно. Размещение американских крылатых ракет, гиперзвуковых систем и в перспективе ракет средней и меньшей дальности – это явный шаг назад к реалиям начала 80-х годов. Россия будет вынуждена ответить на эти угрозы, хотя у нас значительно меньше инструментов для этого, чем в период Варшавского договора, когда советские ракеты могли быть размещены на территории ГДР, Польши, Чехословакии и Венгрии. В настоящее время у нас есть лишь несколько точек развертывания.
Калининградская область, Ленинградский военный округ, а также Смоленская и Псковская области. Кроме того, рассматривается возможность развертывания тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Возможно, в Беларуси также будет увеличена группировка неядерных сил, включая кинжалы, искандеры и другие гиперзвуковые системы. Это потребует значительного усиления противовоздушной обороны как на белорусской территории, так и в Калининградской области с созданием более глубоко эшелонированной системы ПВО. Вражеские ракеты, запущенные с территории Германии, смогут достигать целей в европейской части России, что создает новую стратегическую реальность и значительно увеличивает уровень угрозы. Исторически мы уже сталкивались с подобными ситуациями. В годы Холодной войны размещение ракет среднего радиуса действия в Европе привело к существенному ухудшению отношений между НАТО и СССР. Важно помнить, что подобные действия всегда вызывают цепную реакцию, когда каждая сторона стремится укрепить свои позиции в ответ на возникшие угрозы. Таким образом, угроза военной конфронтации с НАТО становится более осязаемой. Российская военная доктрина традиционно основывается на необходимости реагировать на угрозы.